Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы находимся в гостях у нашего замечательного мастера ювелирного дела, заслуженного деятеля искусств Республики Ингушетия Дахкильгова Бекхана Алаудиновича. Здесь, в своей мастерской, Бекхан Алаудинович ведет работу над изготовлением доспеха ингушского воина, о которой нам сегодня расскажет и покажет процесс работы. В общем, она мне вот в плане изготовления проблема имеется в том плане, что по историческому образцу вот этой кольчуги, как бы это можно сказать, что реконструкция. Кольца все клепанные, труд довольно объемный. Это 8 месяцев ушло на кольчугу. Ну, это вот проволока в разном состоянии, то, что я приобретал, они разной толщины, кольца. Вот на груди и на плечах самые толстые кольца здесь находятся. На плечах, на груди, сзади кольца полегче. Так как эта кольчуга для всадника предназначена, она по аналогу кольчуги Хочбара Евлоева, погибшего в 1562 году под Ахкиртом. Образец хранится в нашем Краеведческом музее. Я замерял кольца, максимально постарался приближенно к старому вот этому вот историческому образцу подойти. У меня есть там накладная, мне в музее дали размеры, параметры старой кольчуги. Но от нее, правда, процентов 50 там только осталось. Сзади усеченная для более удобной посадки в седле. Вот такой вот тип кольчуги у него. Спереди она до колен доходит, прикрывает полностью до колен. А сзади, так как седло тоже дорогое удовольствие. Да. А это все-таки железо. Она должна была быть легкой и прочной, с коротким рукавом. Вот сейчас дальше у меня работа идет над шлемом. Ну, пока я вам показать не могу. Заготовка вот колец идет. Тоже вот из колец. Кольчатый забрало будет. Дальше налокотники, сабли и так далее. Поклепаем сейчас чуть-чуть. Основное время вот это вот подготовка вот этих колец. До 10 операций с каждым кольцом приходится делать. Все, заклепано колечко. Вот эта вязка называется 4 в одном. Через каждое кольцо этой кольчуги проходит 4 соседних кольца. Основной центр производства кольчатого доспеха был в горном селении нашем, Таргиме. По утверждениям, насколько я знаю, Джабрил Чахтиев, наш ведущий старейший археолог, с его слова это знаю, и вязали кольчуги девушки молодые, таргимские. И стоимость одной кольчуги, вот такой хорошей кольчуги с клепанными кольцами, от 10 до 200 быков. 4 кольца готовы. Все 4 кольца. Процесс терпеливый и продолжительный. Выскочила.
Такие полусферические клепки получаются. Вот там вот углубление на инструменте, полушария сверху и снизу, совпадающие друг с другом. Это изготавливает, каждый под себя это все делает. Получается вот такой вот пучок из 5 колец. И вот из таких вот сегментов потом они укладываются, соединяются между собой рядами. И получается, в конце концов, кольчатый доспех. Ряд туда, ряд обратно. Здесь нету соединительных швов, как на некоторых, вот в интернете смотрел, видны вот рукава пришитые и так далее. Здесь нету ни одного шва, не найдете. Она цельная идет. Первый наш опыт, но не последний. Да, вот здесь сейчас 35 тысяч, 35 300 колец. Дорогие друзья, мы намеренно не показываем эскизы доспехов ингушского воина и не посвящаем вас детали этого уникального проекта Музея ИЗО Ингушетии, который будет реализован благодаря таланту Бекхана Дахильгова. Хотим показать увлекательный процесс воссоздания мастером древнего костюма ингушского воина, включающего не только доспехи, но и оружие, а также полное облачение. Будем показывать вам поэтапно рождение нового произведения искусства. До скорой встречи!